Добрый день, Ваше Превосходительство. Votre Excellence, Monsieur l'Ambassadeur et Monsieur le Ministre, soyez les bienvenus. Bonjour. Разрешите мне поприветствовать вас в Москве. Permettez-moi de vous saluer à Moscou. Для нас это очень важное событие, ваш приезд. Votre arrivée signifie un événement important pour nous. Россию и Тунис связывают очень давние и тесные связи. Des liens très étroits et très anciens unissent la Russie et la Tunisie. Конечно, мы приветствуем все те перемены, которые происходят в политической жизни. Certainement, on salue également les changements politiques qui s'opèrent, qui ont lieu actuellement en Tunisie. И мы надеемся, что они позитивно скажутся и на развитии туристической Et nous отрасли вашей espérons страны. bien que ces changements favorisent le tourisme. Россияне любят посещать Тунис. Les citoyens russes adorent visiter votre pays. Тунис может предложить различные виды Tunisie offre туристических услуг. plusieurs programmes et services touristiques de haut niveau. Это и пляжный туризм, Il s'agit du tourisme des plages, certainement, культурно-познавательный. également le tourisme culturel. У нас очень популярные СПА-процедуры, Également, c'est très populaire, tout ce qui concerne est lié avec le spa. гастрономический туризм. Le tourisme gastronomique également est très populaire parmi les Russes. Поэтому, конечно, Тунис имеет все шансы закрепиться на российском C'est la туристическом raison pour laquelle la рынке. Tunisie a toutes ses chances d'être présent, d'être bien présent sur le marché touristique russe. Ну и, конечно, мы надеемся больше видеть и тунисских туристов у нас в России. Ben, également, nous espérons voir plus de tourisme tunisien en Russie. Пока их не так много, но мы надеемся, что Pour le количество их moment, будет le увеличиваться. nombre n'est pas très important, mais on espère accroître les visites des citoyens tunisiens en Russie. Merci pour ce chaleureux accueil. Благодарю вас за добрые слова приветствия в наш адрес. Nous sommes ravis d'être là, de Мы очень рады visiter быть здесь, находиться в России. ce grand pays qui est la Russie Это великая страна, Россия. et qui absolument, je confirme qu'il y a de très bonnes relations malgré la proportion des tailles. И я должен только подтвердить, что несмотря на различия в размерах наших государств, наши отношения действительно находятся на хорошем, на должном уровне. Nous vous félicitons également pour les élections qui viennent de se passer. Также позвольте поздравить вас с прошедшими выборами, которые только что имели место в России. La Tunisie continue son processus de changement. Тунис продолжает свое развитие в области перемен. Toujours avec beaucoup de sérénité dans un processus pacifique. И всегда этот процесс, по-прежнему этот процесс движется в таком пацифистском направлении. Mais qui est assez rigoureux dans l'élaboration d'un pays et des institutions démocratiques. Но также у нас есть однозначные, совершенно четкие намерения в области развития демократии в нашей стране. Et après ce qui a été fait sur le plan politique et qui continue d'ailleurs, l'économie est vitale. И после того, как в нашей стране имели место политические перемены, сейчас, безусловно, все заняты экономическими вопросами. Pour consolider ce qui a été fait sur le plan politique. С тем, чтобы как бы консолидировать те политические перемены, которые имели место. Le tourisme en Tunisie est un pilier de l'économie. Туризм в Тунисе – это одна из составляющих экономики. Depuis le début, juste après l'indépendance, nous avons fait le choix de développer le tourisme depuis les années 60. Было в самом начале, то есть с момента получения страной независимости в начале 60-х годов. Мы таким образом приняли решили, что это будет одна из основ нашей экономики. Et cette histoire ancienne du tourisme fait qu'aujourd'hui, Это уже древняя история il emploie presque le 6e de la population. Развития туристической отрасли в нашей стране, в которой в настоящее время работает шестая часть или занята шестая часть населения страны.
Et comme l'année dernière, il y avait une baisse qui était logique et qu'on comprenait. И поскольку в прошлом году мы имели место, были свидетелями сокращения, то есть был определенный упадок, и это объясняется логическими и достаточно ясными причинами. Même si le marché russe qui devient un marché important, et les visiteurs russes comme M. Radkov l'a dit, aiment la Tunisie, mais on continue à venir. L'année dernière, la baisse était relativement la moindre, tout marché confondu, de 18%, alors que la moyenne européenne, la moyenne était de 30%. Donc c'est un marché как вы справедливо заметили, у россиян Тунис пользуется успехом, и несмотря на то, что произошло сокращение посещения Туниса туристами из Европы примерно на 30%, касательно россиян мы зафиксировали небольшое, сравнительно небольшое падение на 18%. Et à travers vous, on aimerait les remercier. И вот в лице вас мы хотели бы поблагодарить за данное положение дел, в котором мы сейчас являемся свидетелями. Aujourd'hui, la Tunisie repart sur tous les marchés. Et on сейчас... revient à quasiment la moyenne normale d'après ce qu'on voit dans les signaux de réservation sur nos marchés classiques européens. На наших классических, так называемых рынках, это Европа, мы сейчас можем констатировать возобновление туристического потока в средних показателях, а этот поток восстанавливается. Et on pense même sur certains marchés, tels que la Russie, qu'on va faire même mieux que 2010. И что касается конкретно российского рынка, мы надеемся, что показатели будут выше, чем в 2010 году. Voilà, donc les Tunisiens aiment également la Russie. On pense qu'on a un peu comment dirais-je, une même sensibilité. Тунисцы вообще любят русских. Мы считаем, что у нас есть какая-то Même si le ton est très différent. Общность взглядов, несмотря на то, что историческое воздействие или развитие было совершенно разным в наших странах. Même si nous, il fait très chaud et ici, il fait très froid l'hiver. Если у нас слишком очень жарко, то у вас очень холодно, несмотря на эти различия. Paradoxalement, c'est créer une même chaleur humaine. Парадоксально, но именно это создает определенную теплоту в человеческих отношениях. La famille, То есть такие ценности, как семья, tout ça, c'est important. взаимоотношения между людьми, это очень важно. Et j'espère que les Tunisiens viendraient plus en masse visiter ce beau pays qui est la И я Russie. надеюсь, что будет большее количество тунисских граждан, которые приедут в Россию с целью туристических программ. Je pense qu'aujourd'hui, on ouvre une nouvelle page en Tunisie. Я думаю, что сегодня мы открываем в Тунисе как бы новую страницу De relations et de coopération отношений и взаимоотношений, сотрудничества с Россией. avec des opportunités d'investissement en Tunisie. То есть, имея в виду те возможности инвестиций, которые сейчас существуют в Тунисе. Des possibilités de développement et de coopération. И возможности развития сотрудничества. Avec le nouveau climat qui va régner, le climat в новом климате, который будет сейчас устанавливаться между нашими странами. de démocratie et de bonne gouvernance. Это демократия и соответствующее современное управление странами. Спасибо большое. Je vous remercie vivement. Мы хотим только пожелать всего самого лучшего тунисскому народу. Il nous reste à souhaiter nos meilleurs vœux au peuple tunisien. И достижений таких результатов. Et d'arriver à des résultats que vous envisagez, que vous posez devant vous. Вы совершенно справедливо отметили о том, что, Vous avez remarqué, к сожалению, поток из России в Тунис сократился в прошлом году. Les touristes russes n'étaient pas si nombreux l'année passée. Данные статистики у нас примерно одинаковые. Мы 19% Je pense que nos зафиксировали statistiques sont падение. correctes. Nous avons constaté la baisse de 19%. C'est ça. К
К сожалению, это произошло из-за политических событий, которые проходили в стране. Malheureusement, ce fait est dû aux événements politiques. К счастью, ситуация она приняла позитивный оборот. Heureusement, la situation s'est améliorée et elle est plus positive aujourd'hui. В стране наступила стабилизация. La situation est plus stable actuellement. И мы постепенно сняли все ограничения для посещения Туниса российских Donc граждан. nous avons enlevé les restrictions pour les touristes russes, les restrictions qui visaient à limiter l'accès en Tunisie pour les Russes. Действительно произошло перераспределение туристических потоков из России. Donc les flots touristiques étaient repartis dans d'autres pays, c'est vrai. Очень серьезно произошло падение туристов в Египет. Également la baisse de touristes russes en Égypte. Là, cette baisse a été aussi constatée. Примерно 35-40%. Dans les 35-40%. Потоки тех туристов, которые отдыхали в Северной Африке, они перераспределились в сторону Ближнего Востока и Турции. Alors, ces touristes, les flots de touristes qui étaient normalement prédestinés pour les pays de l'Afrique du Sud, de l'Afrique du Nord. Alors, ces touristes sont partis plutôt vers la Turquie. А также в пользу стран дальнемагистрального направления, таких как Таиланд. Ou bien même en Thaïlande, donc les pays qu'on dit les pays lointains. Ну, я могу сказать, что Турция у нас в прошлом году рост показал 13%, 2 миллиона 600 тысяч туристов из России. La Turquie a montré l'augmentation de 13% pour ce qui concerne les touristes russes. Et nous avons constaté 2 millions 600 000 personnes, touristes russes, qui ont visité la Turquie l'année dernière. Прошу прощения, я перезвоню. Египет, l'Égypte, 1,5 миллиона туристов, 1 миллион 450 тысяч 1 million туристов. 450 personnes, citoyens russes, ont visité l'Égypte l'année passée. Падение составило 35%. Alors la baisse, nous avons constaté la baisse de 35% par rapport à l'année précédente. Но вот Тунис вырос почти на 74% общее количество посещений. La Tunisie a montré l'augmentation de 74%. Почти 900 тысяч поездок российских граждан. Presque 900 voyages ont été effectués par les Russes. Ну, как я уже сказал, Тунис имеет все шансы на успешное возвращение на российский рынок. Je viens de dire, la Tunisie a toutes les chances pour revenir sur le marché russe. Конечно, должен быть некий ребрендинг Туниса на российском рынке. Je pense qu'il faut faire une sorte de rebranding pour ce qui concerne l'image de la Tunisie en Russie. Потому что никаких политических препятствий, либо других препятствий для продвижения Туниса на российском рынке нет. Aucun autre obstacle pour la promotion de l'image de Tunisie, de l'image touristique de la Tunisie. Je ne les vois pas. И мне кажется, здесь нужно сконцентрировать как раз усилия на маркетинговой кампании. Comme il n'existe pas d'obstacle, je pense qu'il faut se consacrer sur le marketing, sur la politique de marketing. Конечно, остается важным вопрос авиасообщения. La question avec les liaisons aériennes, donc cette question reste toujours à l'ordre du jour. Ну, авиакомпании, в принципе, они будут прислушиваться к бизнесу. У нас до сих пор летала авиакомпания Transaero и Nouvelle Air. Je pense que les compagnies comme Transaero et Nouvelle Air, ils vont toujours écouter, suivre les indices du marché. Здесь, конечно, очень важно тоже, чтобы авиакомпании активно участвовали в этом процессе. Je pense que les compagnies aériennes doivent également participer à cette politique de marketing. Ну, вопрос инвестиций, вопрос конечно, важный. Je pense que pour ce qui concerne les investissements, c'est une question importante. Действительно, очень многие российские инвесторы вкладывают средства за рубежом в строительство отелей. Et il y a plusieurs investisseurs russes souhaitent investir dans les hôtels à l'étranger. Здесь, конечно, во многом будет зависеть успех
продвижения такого рода инвестиций от активности тунисской стороны. Mais je pense que tous ces investissements dépendent de la manière dont vous vous comportez sur le marché. Donc, de vos efforts que vous employez. Incitation. Merci. Nous sommes parfaitement en phase et c'est d'ailleurs pour ça que nous avons décidé de tripler cette année le budget de la promotion. Мы как раз находимся в той фазе развития нашего бизнеса и деятельности, о которой вы сейчас говорили. Мы надеемся увеличить в 3 раза наше присутствие на рынке. Pour être présent sur la télévision, pour être présent. Речь идет о телевизионных акциях, то есть телевизионном маркетинге. Et également l'aérien, nous sommes. Что касается авиаперевозок, il y a les vols de Tunisair et de Nouvelle Air qui vont reprendre Tunis avec Transaéro. и Nouvelle Air собираются возобновить полеты. Mais également, on va engager assez prochainement les discussions pour l'Open Sky. В самое непосредственно близкое период времени мы сейчас планируем начать переговоры также с Open Sky. En espérant que d'ici l'année 2013, avant la fin de l'année 2013, И надеемся, что до конца 2013 года qu'on arrive à un accord avec nos principaux partenaires мы придем к sur соглашению l'ouverture du с ciel. нашими основными партнерами, которые работают на российском рынке. Nous comptons beaucoup sur la Russie comme Мы pays ami et очень comme рассчитываем на Россию как на potentiel дружескую de страну développement. Quand с je vois les большим chiffres потенциалом. de la Turquie ou Когда я вижу цифры, ou de которые вы l'Égypte, сейчас on сказали, est très loin, on fait moins de 10% de... например, Турции, то, конечно, мы находимся далеко за этими пределами. Donc il nous reste beaucoup à faire То parce есть que у нас очень много работы для того, чтобы выйти на подобные la Tunisie a показатели. vraiment de quoi satisfaire les touristes russes, aussi bien sur le balnéaire que sur le culturel. Я думаю, что у Туниса достаточно сейчас возможностей, чтобы обеспечить самые изысканные вкусы россиян, как касательно и бальнеологического отдыха, так и различного культурного туризма. Il y a un concentré de 3000 ans d'histoire У нас есть des distances тысячелетняя история страны. raisonnable, c'est-à-dire dans un rayon de 300 km en Tunisie, on peut aller du désert à la plage, à des sites И romains. в радиусе 300 километров в Тунисе вы можете поехать как на пляж, так и в горы, а также посетить различные исторические места. Et voilà notre politique aujourd'hui. Dès qu'on récupère le niveau habituel, c'est notre première priorité. Наша Repenser notre tourisme, nos задача produits. – это выйти сейчас на те показатели общественные, которые были до известных событий, и возобновить работу туристической отрасли в полном объеме. Et nous avons toute une stratégie qui va se déployer. Поэтому у нас есть стратегия, которая сейчас будет активно внедряться. Et le marché russe, parce qu'on croit beaucoup et qui va grandir, В российский рынок мы очень верим, он будет расти. on aura une stratégie spécifique pour ce marché. У нас будет специфическая стратегия касательно российского рынка. Pour pas grignoter du marché turc ou Égypte, mais je pense qu'il y a un Я не potentiel думаю, pour что la мы будем у Tunisie. кого-то что-то отнимать, например, у турецкого рынка, но мы займем свою нишу. Voilà. Et j'aimerais inviter M. Radkov Я бы de хотел nous пригласить rendre вас, visite. Ce sera un signal. господин Радков, чтобы вы приехали к нам с визитом. Это будет определенным ключевым моментом, переломным моментом в наших отношениях. Et ça sera l'occasion, je ne sais pas, ça sera l'occasion également de réfléchir sur comment on peut coopérer. И это будет как раз прекрасной возможностью, когда мы сможем с вами обсудить и посмотреть на месте перспективы нашего будущего сотрудничества. Dans ce domaine, donc on sera vraiment ravis avec И мы будем действительно рады увидеть вас у vous себя, inviter en Tunisie. Avec пригласить вас в Тунис. Спасибо большое за Je vous приглашение. remercie vivement pour cette...